Каких-то 40 дней молитвы. Да разве это много за духовного отца? Так он за нас, чтоб победить в той битве, терпел такие скорби до конца. Его и били, гнали, обзывали, плевали, говорили, что не прав. Грехами мы своими распинали, показывая гордость да свой нрав. Не слушали советов Божьей воли, не исполняли слов, которых говорил. На раны подсыпали столько соли, а он за нас молился и просил. У Господа, у Богородицы прощения за то, что не послушали наказ, за все наши грехи и все падения. Лишь ночью слезы капали из глаз. Быть может, наша очередь настала, забыв про праздники, мирские все дела, со дна подняться, жизнь начать сначала и вспомнить все напутствия, слова. Нам не понять все эти скорби и гонения. Хоть на минуту мы закроем все глаза и встанем перед Богом на колени за батюшку, за нашего духовного Отца.